привет, меня зовут Дмитрий, вновь наш канал, посвященный печному оборудованию, с вами. Как вы уже заметили, сзади меня находятся топки шведского производителя Kedde, не так давно на одну из которых мы сделали обзор. Там увидели, как 210-я модель установлена в обычном открытом кирпичном камине. Сегодня нам предоставилась возможность увидеть эту топку в родной облицовке от производителя. Мы ее обязательно зажжем, протестируем и, конечно же, все это покажем вам. Значит, дорогие друзья, о чем мы сегодня поговорим в нашем обзоре? Первое, это, конечно же, о самом камине Maxxer, об облицовке. Из каких материалов она сделана и что, собственно, эти материалы дают с точки зрения отопления. Второй момент – это сама топка. В нашем случае это опять Kedde 210 модели VG. Мы обязательно растопим, посмотрим, как ведет себя пламя и постараемся им поиграть. Значит, перед тем, как мы поговорим об особенностях, я сейчас предлагаю разжечь печь и посмотреть на то, как она быстро затопится. Пока наш камин разгорается, я предлагаю уделить внимание облицовке и материалам, из которых она состоит. Значит, перед нами отштукатуренная по всему периметру вулканическая пемза, собственно, которой покрыта вся внешняя часть облицовки Maxxer. Для чего она нужна? Уникальная особенность этого материала заключается в том, что он практически не нагревается. Человек, например, случайно с ним сконтактировав, никогда не получит ожог, потому что максимальная температура его нагрева 20-25 градусов. Но это еще не все. Если мы сейчас возьмем и снимем вот этот декоративный элемент, мы увидим, что за вулканической пемзой находится еще один камень, который называется оливий. И если главная функция пемзы – это теплоизоляция, то функция камня оливий – это аккумуляция тепла и дальнейшая его отдача порядка 10 часов. А сейчас я постараюсь наглядно продемонстрировать, с помощью чего у нас очень быстро, благодаря облицовке Maxxer, будет нагреваться помещение. Это всем нам уже известная ранее конвекционная функция. Вот с помощью салфетки я вам ее хочу показать. Данная функция осуществляется благодаря двум конвекционным отверстиям, находящимся с левой и с правой стороны облицовки. Также у камина Maxxer предусмотрена возможность установки специальных конвекционных патрубков для отвода теплого воздуха в другие помещения. Таким образом мы сможем с помощью данного камина отопить не только основное помещение, но и другие наши комнаты. А сейчас я доложу пару дровишек, и мы посмотрим, как у пользователя данного камина будет возможность контролировать огонь внутри топочной камеры. Я думаю, двух нам вполне хватит, чтобы показать вам, как все это реализуется. Стоит обратить ваше внимание на вот этот замечательный небольшой ключ, с помощью которого производятся все манипуляции с топкой. То есть благодаря ему мы можем открыть дверцу и контролировать непосредственно подачу кислорода в топочную камеру. Значит, сейчас у нас топка интенсивно, собственно, горит, то есть пламя мы видим активное. Я хотел бы сейчас перевести ее в длительное горение, чтобы посмотреть, как изменится непосредственно у нас картина внутри топки. Я сейчас включил, можно так сказать, функцию длительного горения, который подразумевает, конечно же, экономию дров за счет сокращения подачи кислорода в топочную камеру. Конечно, огонь изменился, стал медленным. Ну и наши полежки внутри топочной камеры начали тлеть. Друзья, в нашем случае камин Maxxer оснащается еще и двумя декоративными полками из черного мрамора. Данный элемент декора является опциональным и устанавливается по желанию непосредственно покупателя. Также мы видим вот такую
решетку, с помощью которой попадает холодный воздух внутрь камина, и по истечению того времени, как он поднимается наверх, он нагревается и уже горячим выходит из отверстий, предназначенных для выхода теплого воздуха. Теперь немного о спецификациях и характеристиках камина Maxxet, и начнем мы с габаритов. Ширина 900 мм, глубина 790 и высота 2170. Номинальная мощность камина 14 кВт, максимальная 29. Весит камин Maxxet 800 кг, поэтому нуждается в дополнительном фундаменте и способен отопить 420 кубических метров помещения. Ну что ж, я думаю, самое время перевести нашу топку в режим интенсивного горения и подвести итоги нашего сегодняшнего обзорного дня. Хочу сказать следующее, что, конечно, мы познакомились с замечательным камином шведского производителя Caddy под названием Maxxet, и мне лично это знакомство очень понравилось. Я считаю, что с точки зрения тепла это просто идеальное решение. Если у вас большой дом, и вы хотите его максимально быстро и качественно отопить, то тут сказать мне нечего. И функция конвекция, о которой мы неоднократно говорили, о пользе этой функции. И лучевое тепло просто атомное, я все съемки сижу мокрый. Ну, а вам, дорогие друзья, большое спасибо, что продолжаете нас смотреть. С вами был Дмитрий, наш оператор Иван. Не забывайте подписываться на наш канал. Всем пока!